Не отказывай себе в слабости. Покупай любимые сладости, утром встань хоть чуть-чуть позднее, ведь поспать иногда важнее. Поиграй полчаса с котом, отложи дела на потом, выпей кофе с воздушной пенкой. Из блондинки вдруг стань шатенкой, съешь сама килограмм клубники, окунись в любимые книги, не пытайся найти ответы. Босоножки смени на кеды или сделай наоборот, ведь каблук тебе так идет. Полюби себя без сомнения, невзирая на чье-то мнение. Не берись ничего доказывать и не бойся порой отказывать. Пусть другие за что-то ратуют, сделай то, что тебя порадует. Иногда может жизнь наладиться от покупки простого платьица, от десерта большого, вкусного, или даже от блюза грустного, от бокала вина холодного и поступка чуть сумасбродного. В нашей жизни должны быть радости, ну а сила нередко в слабости.